Сейчас я вам покажу снимки. Вам может показаться, что это черно-белые снимки. На самом деле это мои рисунки карандашом. Я их довольно давно делаю. На них в среднем уходит около 200 часов на каждый рисунок. Рисую на разные темы. Это животных, пейзажи, какие-то сцены военных действий. Вот. Рисунки многим нравятся. Я первый раз с вами решил поделиться. Предлагаю даже их выставлять. Но пока я не уверен. Посмотрите, оцените.